Реки святы, реки полные, сердце стучит ровно-ровно. Ровно идет правая, за ней ровно идет левая. Ножки тонюсенькие ведут по дорожке тело человека, душу, веру. Ведут в воду освященную. Ножки бегут, хрустят по снегу уверенно. Все временный храм. Все временный быт. Времена забываются. Вращается мир. А сегодня священна вода, священна молитва, душа. Сегодня праздник. Сегодня день Богоявления.